Приветствую, с тобой Цибулев Дмитрий, был владельца мойки самообслуживания. А сейчас бы хотел с вами обсудить тему, опять же, вопросов, которые вы мне адресуете, подписчики, адресуют уже действующие мойки, владельцы моек самообслуживания. Как же быть в тренде, как же постоянно иметь высокий результат на фоне открывшейся конкуренции, открывающейся конкуренции, возникшей в вашем городе, в будущем, та конкуренция, которая будет, чтобы она не влияла на ваш результат. А мы сейчас будем по пунктам разбирать с вами моменты, которые влияют на результаты. Как же мы привлекаем внимание? За счет чего результат выше, чем у других? За счет каких параметров? Что является важным на этапе переговоров? Сейчас мы приступим. Первое, что является важным, это у нас размеры участка. Размер участка, что, на чем акцентируют свое внимание, почему участок является важным. Допустим, мы с вами сейчас нарисуем вот прямоугольничек и рассмотрим вариант земельного участка. Какая же должна быть ширина. К примеру, четырехпостовой комплекс это, кстати, час самой популярной мойки это четырехпостовые. Вот, к примеру, рассмотрим четырехпостовой мощный комплекс. Мои рекомендации в первую очередь, чтобы участок был 30 минимально по длине на 25. 20 это минимум. Наша задача создать здесь зону аккумулирования. Человек должен заехать на вашу территорию и ожидать конкретно своего времени, когда он может помыться. В момент, когда у вас сейчас пик идет на мойке самообслуживания. Зона аккумулирования должна быть не менее 10-12 метров. Это минимальный размер, подчеркиваю. Дальше у нас с вами идут боксы самообслуживания. Боксы самообслуживания у нас с вами должны быть. Вот мы берем, поделим полностью. Это техническая комната, это два бокса. Тут два бокса справа, два бокса слева. Боксы должны быть длиной минимум 6,50 на 5,50. Это минимальные размеры ваших боксов. Для чего эти размеры? Представьте вы, едете и у вас большой выбор моих самообслуживания. На одной из них вы приедете, помоетесь и не обрызаетесь полностью водой а, или пену, которую вы наносите, и будете находиться далеко за счет удлиненного пистолета а, высокого давления от кузова автомобиля. обратить ваше внимание, кстати, на мои вещи. Посмотрите, я наносил пену в условиях той концепции, которую мы продвигаем, это теплые, утепленные, крытые мойки. Посмотрите, при, при размерах, которые позволяют и дают возможность мыть именно, находясь на расстоянии от автомобиля. Либо вы будете мыться и полностью обрызаете за счет того, что пистолет короткий, пост у вас полностью маленький вам не комфорт. Так вот, размеры должны быть минимальные, 5,50 на 6,50. Это те мойки, которые я вот открыл в этом году, там более 24 мойк и именно с этими размерами. Минимально то, что я могу сдвинуть, это 5,30 на 6,20. Опять же, для того, чтобы увеличить либо зону аккумулирования, либо я ограничен в размерах земельного участка. Дальше. Мы с вами делаем зона, называется вот эта вот зона уборки салона автомобиля. Зона тусовки, зона уборки. На этой зоне у нас больше всего по времени находится наш с вами клиент. И, как правило, они приезжают на мойку самообслуживания, исключительно потусоваться и помыть за одну машину. Такие категории клиентов тоже существуют. На этом мы тоже делаем акцент. Обязательно. То есть мы с вами считаем 10 плюс 6,50, ну, грубо говоря, 7. Это тому получается у нас 17. И если вы в 20 метрах... То вы уже не влазите, видите, в эти границы, потому что эта, эта зона является ключевой, эта зона является ключевой. Также зона ширины и, высоты, и длины боксов является ключевой. Поэтому только 25 метров в этом случае рассматриваем. Но, конечно, безусловно, есть случаи, где мы с вами ограничены в размерах земельного участка. Тогда рассматривайте варианты а, другого размещения боксов. Звоните, консультируйте, я вам подскажу, как правильно организовать зону аккумулирования, зону уборки а, салона автомобиля, а также здесь широкие, длинные, высокие боксы, которые, опять же, будут привлекать внимание наших клиентов. Звоните дополнительно по этому вопросу, я всегда подскажу, как. А, продолжим. То есть по участку, по размерам, которые важны, 6,50 на 5,50, зона аккумулирования 10-12 метров, зона уборки, соответственно, тоже желательно, чтобы была не меньше 10 метров, но, как правило, мы ограничены в размерах участков, но было бы шикарно, когда здесь расположен у нас пылесос размещен, и автомобиль, который моется, он выезжает, тем самым не мешает автомобилю пятиметровому находиться здесь в боксе. Видите, я вот он четко стрелками показываю, что удобно, когда машина выезжает. Также вот эти заезды Выезды должны быть по две стороны. Человек должен выбирать, либо ему налево ехать, либо ему направо, как удобно ему. Это тоже влияет на результаты, на вашу популярность в вашей маркетинговой обслуживании. Продолжим дальше мы говорить о тенденциях. Много сейчас, сейчас я сотру это. Мы на размерах участка остановились и определили, что является критично влияющим на результаты, на популярность Водоподготовка, в целом подход компании, индивидуальный анализ воды, это то, что нужно делать под вашим образом самообслуживания. Сейчас очень популярно и модно стало различные ролики, с IT, технологии. По поводу системы, соответствующей современному времени. Да, должен работать система карт, обязательно банковских карты, карты клиента. Также, если вы создаете возможность программы, у вас есть, у меня вот сейчас работает на данной программе, где есть возможность клиенту проплатить, вернуть кэшбэк обратно, там деньги оставшиеся на, попадают на баланс мобильного телефона, ну об этом я не буду сейчас презентовать эти решения, эти решения есть, эти решения сами по себе дадут результат, но ну, высокий условиях если у вас качественная но ну, представьте эти IT-технологии, я даже поставлю туда без карты внутренних, допустим, мойку самообслуживания. Конечно, будут мыться на мойке самообслуживания, на очень высокое качество, подход и грамотность. Они боксы узкие, короткие, нету пены нормальной, давления нету, которое не дает возможность вымыть арки кузова автомобиля. О чем тут речь? Качество плюс IT, я согласен. также хотел о PayPass поговорить. Как должен работать припас? Безусловно, он должен стоять на каждом посту. То есть человек прислонился, мгновенное зачисление денег на его балансе. Списание и мгновенное зачисление секунда-полторы. Именно так работает. А ну до двух секунд. Именно так работает во всем мире система бесконтактной оплаты банковскими картами. Ну, я не на правах рекламы, просто рассказываю о подходах, которые влияют на популярность вашей ноги, обслуживания. Если давать вид услуги, то давать ее в качественном, правильном, продуманном формате. Сейчас мы обсудим также администратор. Что тоже делать администратор? Мне очень понравилось, что меня услышали в городе Небо на территории Агросоюза. Я подъехал, ко мне человек выше. Я даже не нажимал опцию, у нас есть опция вызова администратора. Я не нажимал, не успел выйти с машины, ко мне уже вышел администратор. Поприветствовал меня на моке самообслуживания. Рассказал, я его не просил. <кх> он сам рассказал, как мыть машину, в какой последовательности мыть. какие купюры берут, мне настолько стало приятно, я говорю, вау, супер, класс, меня услышали, правильно построили эту работу. Это приводит к результату. 27% вашего результата зависит от работы администратора. Это правда. На фоне других моек, которые работают и якобы автономно. Я, не, я против этого, потому что деньги поменять, объяснить, извинись, еще какие-то моменты там не убрал, пост не успел, ты тоже к человеку подойдешь, извинишься, скажешь, извините, сейчас у него убил. Чистота мойки, это тоже является важным восприятием внимания и желания мыться на вашей мойке. Обязательно этот момент тоже мы ставим галочку и отмечаем как важно. Боксы и работа теплого пола и или присутствие его либо отсутствие тоже является важным критерием. Далее, безусловно, ставил своим описом обслуживание без теплого пола, я был ограничен в бюджете, но я настоятельно рекомендовал и рекомендую всегда делать теплый пол, потому что он влияет также на результат. Человек становится на сухую поверхность, либо человек становится на мокрую, запененную и поверхность вашего поставки Также яркость привлечения внимания. Мойка должна быть яркая, она должна привлекать внешним видом своим и вот такими правильно подобранными цветовыми решениями, она должна притягивать и привлекать внимание. Сейчас тренд оранжевый и графитовый цвет, мы об этом знаем. Я всем рекомендую делать в тех цветах, в которых я вижу тренд, да, я вижу отношения людей, как они воспринимают да, как они реагируют. Все по-разному. Кто-то хочет в своих корпоративных цветах, мы не отказываемся, мы делаем. Кто-то хочет так, кто-то хочет вот так. В итоге, по факту, мы рекомендуем, но слушать или прислушиваться, это уже вопрос к вам. По поводу терминалов, работы программного обеспечения, пришли к тому, что мы делаем в соответствующий сегодняшнему времени. Меняем терминалы, делаем технологию химии, которая даст возможность быстрее мыть, наносить пень, лучше шапка пена влияет на результат, тоже визуально, вы это понимаете, то есть она должна быть шикарной. И это тренды сегодняшнего дня. Это тоже влияет на восприятие ваших клиентов к вашей ноге самообслуживания. Карточная система, припас IT-технологии, которые презентованы были, для интересных компании. Я вам рассказал. Также хотел напомнить, что ваш бизнес... Ваш успех, ваш результат зависит напрямую от того, как вы выберете или услышите меня в моих рекомендациях, советах или не услышите. Если вы услышите, вы действительно будете правильно работать, настройте свою работу и будете получать самый высокий результат в бизнесе мойки самообслуживания. Спасибо вам. С вами был Дмитрий и блог владельца мойки самообслуживания. Позвоните мне, задайте вопрос. И я вам подскажу, как правильно организовать бизнес мойки самообслуживания и быть в высокой прибыли с высоким результатом. Спасибо, обращайтесь ко мне по всем вопросам, буду рад ответить, помочь вам организовать бизнес мойки самообслуживания.